Ни хрена себе бригада собралась. И Егор Крид здесь. Да? А, нет, подожди, какой? Да, Егор Крид, его правильно вперед поставили, типа как. Типа такого масштаба, там, что он типа телевизионная там личность. Сода и Майот. И вместе и Будда. Сейфер. Я не директор, бро, я босс. Они говорили хуйня, но только вырос. Могу тебя бесконечно перевернутая восьмерка. Если речь тебе и цифры, то речь только шестерка. Бросил курить калик, да я спутал его с сушкой. Они задисили Моргенштерна, речь только о шестерках. Поколу, да я спутал ее с сухой. Мне похуй на рифму, да я спутал ее с сухой. Если рок не так нализывает, я спутал его с сухой. На малышке мне в номер это время. Бью себя шестерку и теперь я беременный. Но все будто у меня, смотрите, степень. Сделал МРТ, у меня вместо легких две пепельницы. Я не могу дышать. Придумал панч, но не успел сказать, мои мысли спиша. Он вроде прикурил косо, но я не чувствую запах, парень. Либо у меня корона, либо там только табак. Они с водой на стул, но пацаны просили с гаржем. Вас устали как казаки, ведь они пакуются с гаржем. Просто щелкнул пальцем, стал просыпался как пазл. Щелкнул пальцем у микро и разъебал весь мир как танец. Черт, этот рэпер мне завидует. Я трахнул его суху, а теперь он ей завидует. Мой голос впереди меня, ведь он сейчас лидирует. Настолько знаменитый, ты узнаешь даже силуэт. Ты не хочешь со мной дым, я у курок, я сыпаю этот лин, ищу себе новый желудок. Со мной уже буду, да я тот еще ублюдок. Поступил в универ, бросил, да я спутал его, сука. Я горю как пламя, не так много у меня, как у рыбки память. Сделал свои суки бизнес, чтобы ее занять. Ты ищешь суку с бабками, чтоб у нее занять. Платите 20-ка, это магия. Мои деньги жирные без... Сука, мне не хватает, честно говоря, видоса, где они там стоят, как на каком-нибудь тостере. Или этот, ну как его там, фристайл, FFM. Чтобы понимать, кто где поет. Ну, может быть, уже тут можно перепутать Соду с Майотом. Ну, как по мне, или Егора Крида с Содой. Потому что полу какие-то голоса. Вроде я всех голоса знаю, но прекрасно знаю, как отдельно будет петь, я всех узнаю. Ну, может, и Егора Крида, потому что он реально какой-то. Ну, я его не вообще не слушал. Я его только слушал, когда он попсу пел. Потом его, получается, может, какой-нибудь Федук затащил в рэп. Объяснил ему, что нужно делать. Точнее, там, какие-то, да, друзья, которые, что... Сейчас все уже закончилась эта вся херня. Пойте. Вся молодежь только рэп слушает. И там все. Там спрос на все. И тот же концерт ты сейчас, ну, как бы... Сейчас не соберешь, если ты будешь... Завтра я ее забуду, кто мне писает. Говорю, что люблю ее, хотя она мне не нравится. Я похож на абонента? Алло, легкая черная, называю его рабом. Впервые насыпали соду, и теперь она звать как обло. Соду насыпали первый, и теперь я веду себя на гло. Очевидно, что это скарб курился, это ноготочек. Мои глаза, как капли крови, нужен бинточек. Я ищу варианты поблизости. У тебя есть хороший камень? Давай я возьму кусочек. Я говорю Иисусу спасибо, что снял меня с Буддой. Я говорю Донатику спасибо, что снял меня с Буддой. Сука говорит ой, потому что я рубой. Скурю большой палец, осталось снова так рукой. У нас есть дохуя бензина, как будто бы лукой. Я измазал этой суки горло, как любовь. Она дает мне даже попу, но это не любовь. Взрываюсь, у меня 5 диффуза. Хапаю с утра налет на лимфоузлах. Улица дала больше знаний, чем вуза. Буду вливает четверку, у него реально пузо. Звезда, тебе до меня пару свет. Меня уносит выше всех этих планет. Тебя один за один, пожалуй, я возьму пакет. Надеюсь, он заставит меня видеть концерты на Илья Срез. Да я убитый, ты сейчас стоишь призрак. Я слышал твои демки, там панчи изрик. Я спою лицо малышкам, зови меня брызгалка. Ну да, там панчи изредка, а тут одни только панчи. Странно даже, что Люголь, они там еще это знают. Вообще какая-то, конечно... Удивительно это все. Не видно, непонятно там, где был Егор Крид. И, честно говоря, Майот. Может, Майот пел каким-то таким голосом. Сода и этот... Сейфер. Сода, Будда, Майот. Какие еще комбинации возможны? А этих что-то других не видно. Они не хитовые ребята всякие. Бушида, Жо... Их никуда не зовут. Тот же Сими. Что-то его не этот. Хотя он поет хорошо. Ну, может, я не прав. Может, как раз таки у него, даже на этом альбоме, это Фри Рио, может, есть фит Сими.
Сода, блин, Содалув. Прыгнул в толпу. Содалув пошел с пацанами на батуты. Содалув. На всю голову ебанутый. Что еще придумать, какие рифы можно. Ну, молодцы, пацаны. Делают, короче, не то, что рейтинг, короче, какой-то. Ну, это все лучше, чем Моргенштерн. Тут все-таки попсу какую-то делают. И все его вот эти вот никчемные старания, вот эти альбомы, какая-то легендарная пыль, какой-то Кадиллак, какой-то Новый Мерин. Это все какой-то вот детский лепет, идиотизм, кривляние. Рофл, Ролф, вот эта вот вся хренота. Это какой-то босяцкие выебоны, но раз это популярно, почему бы это все не делать? Да и все. Гриша Будапештский это и делает. Ну, целая толпа пацанов, ну ни хрена себе. Нормалек.